Это зачем еще? Спустите брюки. Давайте лучше в руку. Ну, будьте мужчиной. Во всех этих розыгрышах чувствовалась твердая рука режиссера. Сейчас на ваших экранах сборная ветеранов. Капитан команды Валерий Лобановский, ныне тренер киевского «Динамо». Итак, игра началась. Что это? Угловой? Кто будет подавать? Неужели король сухого листа? А если и в самом деле сейчас это произойдет, случится? Вот разбегается, бьет. Мяч в ворота, но не сухим листом, увы. Ну вот, а я думала, Боярского послать.